Took a walk through the garden, goddamn I feel like the Knicks. You would think my name is Derek, for all these roses I sniffed. I think I'm tripping off the fumes, focus not to fall over, need this way. Сейчас да. Так вот, у него, короче, все абсолютно есть вещи. Охереть. Вот это я понимаю, стремление играть в фазмофобию. Ты знал, этот фонарик можно подбирать? Да. Средняя, да, средняя. Все, готовься. Сейчас я тогда все возьму. Вот это по максимуму. О, заебца. Полетело. У тебя, кстати, это зажато. Тебя в игре слышно. Да я отключил уже. Вообще найс. Кстати, чтобы ты мог с доской виджетом работать, короче, нажми параметры. Угу. Так, аудио. Угу. Режим голосовой. Так, сейчас. Да, нет, стой. Что-то я тупорылый какой-то. Вот, нет. Так, параметры, игра. И система, да, система распознавания речи, текст ставь. А почему? Ну, чтоб ты с призраком не разговаривал, так постоянно эту бздюльку не дрочил. Сразу так текстом. Оно-то гораздо легче, я так даже скажу. Вот. Да хорошо, что ты фазму купил. У меня одноклассник, с которым я видосы снимаю, он свинтил в деревню. Да, Кирилл. Он же в деревню свинтил, а мне не с кем даже видос запилить. Так что вот ты теперь появился. Хороший ман. Вот да. Туда гада. Чтоб больше не втыкал. Опа! Что он уронил? Что уронил? Где уронил? Он что-то вот тут уронил. Ты где вообще? О, здесь призрачный огонек, он здесь. Он здесь. Ага. Он здесь. Я фотик взял, а нахер я его взял. Я, кстати, свет включил, можешь включить. Гля, он тут швырнул, мразь. Так. Такс. Так, давай я сейчас тут свет включу. Подожди. Во. 3-3 было минимальное пока. Да, он там, я тебе говорю, там огоньки призрачные, он там 100%. Ну ты чё, пары из воздуха увидим? Угу. Давай тогда сейчас ОМПху возьму. Ё-моё, чё я сказал, пары из воздуха. Так, давай я одно распятие тогда возьму и блокнот. 1,6. Так, нужно там свет вырубить. Ты, кстати, один в доме. Минус 0. Минус 0,4. Минус 0, значит минусовая есть. Да. Давай, иди. Это что за звуки? Блин, нафиг я дать где нужно. Да, минусовая есть, Сань. Я бегу, короче, выкидывать термометр, датчик движения. Так, если он здесь... Так, если он здесь вот так вот чпокает. Кстати, возьми отпечатки рук, он что-то там прикоснулся к какой-то двери. Угу. А я буду слышать взаимодействие, буду чекать УМП5. Блять, я ссать хочу, главное не обоссаться при виде его. Вот, скорее всего, в гараже где-то там тронул, посмотри, пожалуйста. Если, значит, я вот так вот поставлю, чтобы ты не втыкала, скотина. Нет, что-то. Ну почему он ничего не кидает, так неинтересно. Ну, кстати, одному играть реально сыкотно, я не знаю почему. Я все время на приватке один играл.
Так вроде ты все знаешь, все уже окей, там у тебя все работает. А ты берешь и ссышь, как баба какая-то. Кстати, лазерного проектора нет, он не пробегает. Скорее всего, возможно, это горё, но это не факт. Ну, пойдем посмотрим в грузовике. Я дверь держу, чтоб не закрыл. А что, это так работает? Ну, говорят, да, работает. А, мы там свет не выключили. Ну, ладно. И так пойдет. Можно и так увидеть. Вообще ноль прям. Какой-то безобидный. 0, ну, кстати, да. И по рассудку ничего, значит, это не Юрей. Минусовой отпечаток. Опа, дверь там открыл. Призрачный огонек был, да? Да, был призрачный огонек, точно. 2, да? Да, пока 2. Ревенант, Юрей, Ханто и Анрё. А, все, забей. Это значит не этот. Не Игорё. Все, погнали тогда отсюда. Так, давай я тогда это говно возьму. И что еще можно? Еще одно распятие тогда кину. А нет, а у нас тут есть мираж? А, миража нету, значит все. Есть отпечатки рук? Нет, Вот здесь нету? нет. Что за говно? Где? А, это тень? Да, это тень. Видишь, это тень? Вижу. Бля, а фотик тут был. Бля. Не, он не прошел. Фотик, дай. Он прошел. Бля. Я думал, это Агака, я уже обоссался. Я тоже обоссался. Надо камеру с собой брать, это, блин, лошара. Так, ну, Сань, ну выходи. Я один тогда тут буду ему отвечать. Да, погоди. Фух, бля. Я пошел. Как мне запись блокнот? А где он дверь открывает? А здесь? Нет, это ОМП-2, Саня, нет. Это ОМП-2. Радиоприемник он вроде не отвечает. Тут задание спугнуть призрака при помощи благовония, пока он преследует. Сейчас сделаем. Не, Саня, радиоприемник не работает. В блокноте он тоже ничего не пишет. Значит, смотри, вычеркивай радиоприемник, записи в блокноте. Это Юрель или Ханто? А, Анрё. У меня показывает, что это Ханто, потому что Анрё нет. Смотри, значит, у нас нету каких улик? Радиоприемника нету, записи в блокноте нету, лазерного нету проектора, у меня это Ханто. Я, конечно, как-то... Один хан? Да, один Ханто. Я Ну, просто это как-то не знаю, почему так уверен, но реально по уликам так все сходится. Ой. О, он написал! Написал? Да, написал. Тогда подожди, записи в блокноте есть. Это Ревенант. Ебать, а мы сейчас бы продурили с тобой момент. Да. Ты где? А, я А помню, нифига себе, ты тут... ты тут, а я там. что я не был. Ты, может, чекнешь ты отпечатки, я не знаю, что-то не уверен. Ну давай, попробуем чекнуть. Возьми, возьми фотоаппарат, если можно. Вот он снизу. Будь здоров. Окей. Вот, если хочешь, благовоние еще возьми, если место есть. Зажигалки нет. Да можно не зажигалка, если что, у меня зажигалка есть. Я подпалю. Махмуд, поджигай. И что, мне к тебе бежать, когда...
Киеве забудованы. Да давай, знаешь, где будем сидеть лучше? Мы будем в зале сидеть. Кидай прям на диван куда-нибудь. Так, нет, отпечаток не оставляют. Нет доски вот этой. Доски нету. Или игровая, или шкатулка. Карточки. Карточек вроде тоже нету. Нет, карточек нету, значит шкатулка есть. Шкатулка есть? Мобой? Нет, шкатулки нету. Ты прикинь? И даже зеркала нету. А, вот эта обезьянья рука, я не знаю, где она, конечно, спавнится. В каждой катке какой-то не предмет должен быть. Ну, по идее, да, я, конечно, точно не знаю. Это не считается зеркалом? Нет, это нет, оно нет. Я просто здесь не помню, где тут обезьянья, эта рука ебучая. Я ФП спросил, когда я воду включил. Бля. Или пробки выбило, или он выключил. Уж так думаю. Опа! Да. Ну что тут? А, он там кидает все. Сфотал? Да. Да ты мой молодец. Главное, не подходи к нему, ну его нахер. Мудак. Гост-ивенты делает, видишь? Значит, кресты еще работают, найс. Если бы креста не было, он бы охоту начал? Да, он бы сразу охоту начал, ему бы посрать вообще. Ему параллельно было бы. А, кстати, пойдем по рассудку чекнем, а то он сейчас будет на нас нападать. А то я смотрел видосы профессионалов, он, короче, не юзает вообще распятие. Он типа говорит, так нельзя найти улики. Как-то наоборот, видишь, мы как-то нашли с тобой улики. А, зажечь! А, подожди, спугнуть. А, спугнуть. Ну, по рассудку норм, но, в принципе, можно еще выпить. Чтоб ему жизнь мёд. Он опять выключил свет. Ты, блядь, мобой. А, или давай я буду со свечкой ходить, она рассудок сохраняет. Пойдем. Че, я фотик выкину сейчас? Да, выкидывай, он вообще не нужен. А, мы косточку не нашли. Ау, косточка. Ебой. Ну пойдем что ли свет включать? Он опять что-то бросает. Кстати, где прятаться? Тут нельзя прятаться. В подвале я там тоже нашли. Да, в подвале тоже можно, но, блин, а вдруг он нас настигнет нигде подвал, а прям где-то тут трахнет и готово. Hey, what's up? Так. Но я точно знаю, наверное, здесь можно, да? Да, здесь можно прятаться, Саня, вот в этом шкафу. Только смотри, в чем подвох. Когда ты прячешься, вырубай всю электронику, даже ее выбрасывай желательно, чтобы она в руках не была. Потому что, ну, такие есть призраки, которые на электричество тянутся, и типа они чувствуют его. Так что... Так, благовоние у меня есть, все, найс. Чего мы ждем? Спугнуть надо призрака? Да, ну, если хочешь, давай кресты уберем. Давай. Ну, давай, ты убери, у меня нету свободного места. Куда их скинуть? Да сюда кидай, а он все равно не будет взаимодействовать. Так, и я тогда здесь свечку поставлю. Нам все равно бежать нужно. Я второй благовоние возьму. Как мне зажечь? Тебе зажигалка нужна. Да если что, мне бросишь. Я рядом с тобой буду. Не боись. Тим Эммет. Тим Эммет, Тим Эммет, Тим Эммет. Дай знак. Эммет, Тим, дай знак. Покажи себя, Тим Эммет, покажи себя. А ты хоть включаешь голос? Конечно. Тим Эммет.
Дай Тим Эмит, покажи себя. Ты только сейчас начал. А, да? Да. Ебать, я тупой. Дима, Тим... ой, О, смотри. А, нет, это же было просто. Ой. Боже, вы что? Тим Эмит, покажи себя, покажи себя, покажи себя, покажи себя, говна кусок, покажи себя. Он реально на приколе? Начни охоту. Это гостевент. Ай, я обосралась. Это гостевент, да. Да, это вон тень стоит. Чел, ну ты урод. Не насрал, я просто штаны насрал. И не знаю, или пойти все. У меня еще и рация не работала. Че, может пойдем, не знаю, в фургон, типа все сделали. Начни атаку. Или до конца выстоим. Я сюда подошел, сказала, она уже агрилась. Тим Эй. Начни атаку. Тим Эмит. Капец, я, кстати, быстро стартанул. Ой. Это я. А, боже. Кстати, а по идее он будет взаимодействовать... А хотя не знаю. Ладно, хер с ним. Тим Эмит. Начни охоту, атаку, охоту. Алло, баран. Поехали, она. Тим Эмит шмара тупая. И закрывают двери. Боже, такая ситуация у нас точно... Вот точь-точь была. Паскуда, недоразвитая. Найду трахну. Будет еще так выеживаться, скотина неблагодарная. Вообще не вылазит, мразь. Ну, и кто это был? Кто это был? Кто это? А кого я? А, я выбрал Ревенант. Ревенант! Домой, черта. А ты выбрал Ревенанта? Да. Я в последний момент успел выбрать. Ой, хорош. Так, чё купить? 120-170 долларов дали и направленный микрофон на выборы. Ой, хорошо. Датчик звука и камера с креплением на голову. Зачем датчик звука нужен? Датчик звука, но я так и не понял его способности. Типа, малейшие звуки выслушивать. Я так понял, короче, можно призрака определить точно. Вроде так. Ты заранее сказал. А неоновая палочка вообще полезная. Неоновая палочка имба, как по мне. Давай я куплю. Сколько у тебя денег? 600. Ты, значит, 400. Короче, неоновая палочка, она как бы освещает лучше, чем фонарик ультрафиолета. Ну, короче, кайф. И можно также следы и все такое. Где Кстати, эти вещи? чё? Где эти вещи покупать? А вот здесь вот, в этом, вот он, вот. Магазин? Да-да-да, вот, заходишь сюда, вот в этот монитор и покупаешь. Магазин склад или шаблоны? Магазин-склад. Точнее, слэш. Но я уже все купил, что тут нужно, я не знаю. Камера на голову. Камера на голову, да не знаю, как по мне, ненужная хрень. Когда, кстати, обновление выйдет с такими штуками? Обновление, я, кстати, его тоже жду. Я не знаю, когда. Там и следы, там, кстати, не только отпечатки рук будут, там и следы добавляться. Там вообще кайф будет, я тебе говорю. Страшно, очень страшно. Если бы мы знали, что это такое, мы ни черта не знаем, что это такое. Ой, извините. Ой, ради бога. У нас задание с распятием эту скотину остановить. Всем
Георгий Брок. Георгий Брок. Да, Георгий Брок отвечает всем. Отлично. Так. Давай ты, наверное, в гараж, а я в подвал спущусь. Пойдем. А, это хрень в гараже. Иди в гараж. Определяешь сразу. Мне кажется, знаешь что? Мне кажется, это будет жесткий. Я, кстати, тоже думаю. Вот интересно, у него призрачный огонек есть или нету? Вот я в подвале был, нету. На кухне что у нас? Так, на кухне, на кухне. На кухне нету. Ну, сразу можно включить свет везде. Что ты взял, что он тут? Где тут? Ну, в гараже. А его в гараже нету. Ты сказал. Не, я говорю, в гараже это хрень, типа, А, да. какая? Стой. Ну, щиток. Ёкарный. Да, ёкарный понос. Я обосрался этой херни. О, тут 3 градуса на кухне. 0 градусов. Но не меньше. 0, ну, ну скорее всего, он там. На кухне влево 0,7. 0,9. Гля, у меня машкара по этому ползет. Да иди ты нахер. Вещи кидает Где вещи кидает? на кухне. Я тебе говорю. На- В левой части кухни. Все, теперь жарко стало. А, опять один уже. Значит, он на кухне. Я ставлю здесь вот так камеру, проверить на горё. А у горё, кстати, есть призрачные огоньки? Нет, у горё нету огонька. Скорее всего, это горё у нас будет, но не факт. Но сейчас посмотрим вживую, если он пробежит или нет. Ой-ой-ой. Неплохо. Тебе плохо? Не надо. Не, минусовой что-то нет. Только до нуля 0,3. Ну сейчас еще дом должен прогреться со светом. И тогда мы точно узнаем, все будет или Давай. нет. Ох, чую жопа. Это... О, Даниэль Холмес. Даниэль Холмес отвечает всем. Потушить, заставить свечу. Датчик движения. Во, наконец-то пригодится. Сбежать от призрака, пока он находится. Вот это мне не нравится задание. Датчик движения возьмешь, если есть вариант? Или место? Вариант места. Да. А я помню, мы с Кириллами... Опа. Гля, охереть он активнее. 5 детей уже. Он не в зале, а ну-ка. Нет, он не в зале. Он двери здесь открывает. Нет. Это гараж? Это не гараж. 5 градусов. 4 градуса. В игровой. Угу. А подожди. Блин. А, подожди, а тут свет по умолчанию включен. Это не Мара? Потому что эта сучка умеет свет включать-выключать. У нас есть доска Уиджи. Но. Да, чую нам опять задница. Так, тут нету огонька. Гля, ты прикинь. Карты Тору. Не-а. Карты Тору. Даже зеркала нету, ты понимаешь? Карты Тору. В принципе, знаешь, что сделаем? А давай, наверное, сразу пойдем к доске Уиджи и спросим, где он. Активируй нафиг. Ну,
Полетели. Ой, мать твою. Во. Информация. Где ты? Living room. Назад, прощай. Фу. Да. Он в гостиной, короче. Гостиная. Ну что, мразь, с добрым утром. Тут температура 15. Ну, знаешь, давай пока сюда распятие кинем. Он, конечно, может, понял, О, перемещаться. пробежал. Пробежал? Мгм. Отлично. Лазерка есть. О, Мираж Фантом. Так, соль и фотокамера. А хотя фотокамера нахуй нам не нужна. А, кстати, вычеркивай призрачный огонек, вычеркивай. Так. Огонька, огонька вообще ни хера нету. Да, Сволочь. 0 градусов в гостиной. Саня, ну ты опасный. У тебя ни благовония, ни распятия, ничего. Опа, еще пробежала. Сука. Да, Чё? я пойду за благовонием. Пойду. Давай, я пока тут. А я фотик. Он свет вырубил. Или он дверь закрыл? Нет, он дверь не закрыл. Куда ты идешь? Я обосрался, мать, подожди, тормози. Так, секунду, я соль забыл сейчас. Соль. А что еще можно взять? А, у нас еще датчик движения. Задание. Возьми, наверное, знаешь что? Этот фотик возьми и радиоприемник, если можно. Он прям на меня побежал! Ой, блядь, я обосрался, боже, лови мое сердце. А чё за Я сейчас, он понял, но лазерка пробежал, он прям на меня побежал. Я так Опа! О, пишет. Блокнот есть. Это Диоген. У меня диаген один. У меня тоже один Диоген. Что он делает? Диоген, я не помню, что Диоген делает. Да, если честно сказать, я не ебу. Блядь. Это... Ой, хорош, ой, хорош. Домой, мразь. Да, она здесь, Сань, она будет здесь летать. Че, спросим у него, сколько у нас рассудка? Да. Сколько у нас рассудка? Сколько у нас рассудка? Сейчас. Подожди. А ну. А чё он не юзает? Сколько у нас рассудка? Сейчас. А чё он не юзается? Сколько у нас рассудка? Или типа вот тут нужно его убрать. Вот так вот. Сколько у меня Нет. рассудка? Не, Сань. Опа! А фул. А чё? А фул это, короче, у тебя много. А, Сколько у меня рассудка? Сколько у мене рассудка? Ты что, не балакаешь, чи шо? Сколько у мене рассудка? Рассудка сколько у меня? А? сколько у него рассудка? Опа. Фу. Ты злой? Ты злой? Ты гондон? Ты добрый? Ты девственник? Ты добрый? По легким вопросам прогоняем призрака. Гудбай.